Всем привет, дорогие друзья, с вами Макс Энерджи. Сегодня мы будем играть в Зайчик, другая история. Первую историю я, конечно, не проходила, потому что мой не вытягивает, и поэтому я выбрала другую историю. Ну что ж, давайте начинать. Сейчас. Глава 1. Судьба. Текс. Не жди, не верь и не надейся, все это было тщетно. Ага. В один день все станут смертны. Все надежды и мечты растворились в черном небе. Тьма спустилась сверху, кости выбрались из чрева. И лесов сбродный живот, в нем взяла кружит водоворот. Я не умею читать, поэтому ладно. Итак, мои тяжелые веки открылись в темном лесу. Теплая кровать, что согревала меня каждую зимнюю ночь, сменилась снежным, леденущим, стеневшим душу полотном. Мокрая от снега куртка прибавилась в весе давила вниз. Вопросы в голове смешались в кашу, в шум, напоминающий гром во время беспощадной бури. Пока эти раскаты напоминают и грохотали внутри меня, снаружи я оставался обессиленным, слабым и беспомощным. Только потихоньку приходя в себя, мне кое-как удалось встать на ноги. Я не хочу сгинуть здесь, нужно найти выход. Давай найдем выход. Ледяной и жгучий ветер летел мне в лицо, а слезы на глазах превращались в маленькие кристаллы льда. Что я сделала этому миру? За что он мучает меня? За что все эти страдания? От усталости и холода я рухнул на колени. Надо попытаться встать, надо попробовать. Давай уже. Мне уже не терпится посмотреть. Я ощутил резкое тепло. Да давай. Надудонил, наверное, конечно, и теперь почувствовал тепло в штанах. Кажется, что даже ноги и кисти рук стали оттаивать ото льда. Как же это хорошо. Я прилег поудобнее, жар будто огненный густок скопился в моей груди. Теперь можно и поспать. Тепло приятно показало мой живот, однако вместе с ним пробуждаюсь и чувство голода. Да давай, Господи, уже быстрее. Ого. Смерть близко. Я сейчас оглохну. Блин. И чё? Антоша? Можно здесь уже автоматически? Антоша, вставай! Вот что у меня с наушниками-то. Ну ладно. Антон! Антон! Вставай, ну же! Мама? Господи, меня так всегда встречают, когда я не просыпаюсь раньше. Ждите. Антон! Опять всю ночь домашнюю работу делал. Да. О, ссылка на Майкла Джексона на посте. Строгий, но любящий взгляд мамы возвратил меня в реальность. Взгляд. Ссылаться на кошмары сейчас было не лучшей идеей. Да, мам. Сколько раз я тебе говорила, сначала делом займись, а потом уже бездельничай. Ага. Прости. Свиньи не принято. Мне еще батарейку надо. Мама еще секунду быстро исчезать. Капец, я не успеваю читать. В ритме. Орлиный испепеляющий взгляд пропал. Руки опустились. Она устало взглянула на стол с какой-то долей сожаления воздуха. Типа робот стоит рядом с кустом. Тебе пора в школу. Это я, когда защищаюсь от А то уже опаздываешь. учителя. И Я как назло проспала.
Ты что ты вздыхаешь? Еще про таблетки не забудь. Ага, хорошо, хорошо. Какие? Ну ладно. С этими словами она развернулась и вышла из комнаты. Я понимала, что у мамы без меня сейчас много проблем, и лишний раз заставлять ее волноваться совсем не хотелось. Давай, давай. Ладно, пора идти. Если что, автору просто захотелось попить батарейки, зарядиться. Наспех собравшись, я выдвинулся в путь. Давай, иди. Кто вообще любит? Ребята, напишите комментарии, в каком вы классе. Если честно, я в 4. Щеки и нос привычно Сделал несколько шагов от дома, я остановился. Бедная одинокая елочка стоит посередине. Ладно, будем помнить эту елочку. Так, ладно. Где-то вдалеке над незаметно покачивающимися ветвями деревьев каркая пролетела птица. Каркая. А за самими стволами кедров и сосен еще пряталось солнце. Красная полоска едва-едва освещала утренний. Что-то там. Я бы тоже сейчас прятался и сидел бы дома тихо, как мышка. Поскорее бы этот день прошел. Ну да, особенно для этой елочки. Мне жалко эту елку. Ступив на дорогу, ведущую до школы, я вдруг вспомнил сегодняшний сон. Совсем не хотелось бы пережить то событие наяву. Господи, я подумала, сейчас скример вылезет. Ступив на воз, я осмотрел всю красоту, что окружает меня. Давай. А и что мы должны сделать? Вон, да, красиво. На птице. Черная птица спокойно сидит и совсем меня не боится. Да, наверняка смотреть на заснеженную природу с высоты птичьего полета намного лучше, чем здесь снизу. Перебивший мои мысли шум позади меня дал о себе знать хрустом снега. Опа, кто-то сейчас что-то вылезет. Кто это мог быть? Здесь почти никто не ходит, что днем, что ночью. За исключением Алисы, наверное. Уж она-то любит уличную романтику поболее меня. Шум повторился. Господи, это точно шаги. Я уверен, что Алиса решила навестить меня после драки в лесу. Алиса, это ты? Да. Ма. Ну, здорово, Антон. Угу, здорово. Че за Алиса, Тосок? Девку себе насолно. Угу. Они что тут забыли? Почему не в школе? Действительно, а что надо в школе делать? Правильно, учиться. Наверное, никто не любит учиться. Да так, подруга. Ты, главное, друзей на подружек всяких не меняй. Вот именно. Че поддакивают? Дружба — это святое. Угу. Ага, как же. Как же Бабурин? А что, Бабурин? Смешная фамилия. Нам уже надоело прикрывать его. Слишком много херни творил. Угу. Те лучше не знать, да. Ну ладно, лучше не буду знать. Ну и окончательно он черту перешел, когда не на того пацана наехал. Ага. Зря он на тебя гнал. Согласна. Так, может быть, и жив остался. Ну да.
мы-то по глупости смекнули, что ты терпила. Кто, я? А, Антон? Тебе бы что попроще напялить. А то шкалерой так и останешься. Слышь ты, Бяш, ты ж себя тёлочкой возомнил. Вот именно правильно. Господи, подзатыльник дай ему. Угу. Очень сильно, наверное, Бяша так быстро сменился в лице. Из всех шкалеров самый конченый здесь только ты. Ну так что, братан, по рюкзаку, вижу, в школу топаешь? Угу. Да, как ты угадал. А вы почему не там? А мы за тобой как раз и шли, на. За мной? Я удивился, что этим двоим вообще могло от меня это... Помощь в одном дельце нужна. О, Не боись, не криминал. я что-то уронила. Я что-то уронила. Подождите. Ё-моё. Чё я уронила? Блин. Я планшет уронила. Ну ладно, потом подниму. Просто покажем тебе. покажем тебе кое-что. А, да? Ну ладно. Ага, давай погнали, на. Да. Вдруг это все ловушка? А вдруг они меня хотят убить? А если мы... Подожди, давайте сначала откажемся, но сохраним этот момент. Сейчас. Окей, давайте, наверное, откажемся, потом выберем согласиться, если что-то случится. Давай откажемся. Ну чё ты там, Тоха? Думай быстрее, на, а то мы копыта на морозе откинем, пока ты в облаках летает. Да-да. Угу. Угу. Извините, ребята, но я вынужден отказаться. Ничего случится? Не хочется прогуливать школу, вы уж простите. Ага. И что это значит? О, сейчас что-то... Так дела не делаются, Тосик. Дошик? А, Тошик. Мне хвостов много. Закрывать нужно. Угу. Какое-то оправдание, но по лицам Ромы и Бяши понял, что они явно недовольны моим ответом. Ну да. Глядя на них, я все больше и больше начинал ощущать себя в том же самом положении, в котором оказался пару дней назад. Этот парень был из тех, кто просто любит жить. Рома вздохнул полной грудью и сжал кулаки. Уже страшно. Бяшка прав. Так дела пацаны не делают. Ну, Кась. Не делают. Господи, я не могу на авто. Главное не смотреть в глаза. Угу. Усёпна. Нет. Зря Ты ты так так решил. решил. Мы же Мы же все все это это раз... ради общего блага, Антоха. Мы Как команда Вольтрона прям. Угу. как командно. Или ты, Антошка, не согласен с нами? Хорошо подумай, на. Беша оскалил беззубую улыбку, прищурил и без того узкие глаза. Китаец! Рома ехидно ухмыльнулся, наверля взглядом ветер свистел, нагнетая обстановку, будто сам хотел услышать мои крики боли и насладиться ими. Ага. Слушай, все-таки зря Согласен, но просто... Блин, зачем я выбрала отказаться?
ляжем. Ну, раз согласен, то нахера время тянуть? Быстро собрался, Луна. Извините, но мне правда в школу надо. Я и так опоздал. Да, Слыхал, Ромыч? Ромыч. Я забыла. Слыхал. Да. Я тоже слышал. Отпустим тоже. Тосыча, как думаешь? Да отпустите, пожалуйста. Отпустим. Спасибо. Но за свой базар ему придется выучить урок. Давай. Какой там география, что ли? Подсознание выпадало, кричало, рыдало, умоляла меня убежать от них. Но видеть не могу, догонять. Догонят, побьют. Ну все. Ну все, Петр Антонов. Подставляй, срачельник. Я закрыл глаза и прикрыл лицо руками в надежде смягчить удар. Страх усиливался, заставляя сердце биться быстрее. Что же бучит. Ожидая удара, я понял, что в словах Бяши что-то не так. Пинг. Ну еще. Петр Антонов? Фу ты, бля, опять все испортил. Подождите, я чуть обкакалась. Догадавшись, что это, наверное, глупый розыгрыш, я с опаской подошел поближе. Давай. И что там дальше? Дерево. Что не так-то? Реально, что не так-то? Я тебе пидор какой-нибудь, чтобы передо мной срачельник подставлять. Да. Нет, просто я имел в виду... Бля, молчи лучше. Наблюдая за выходками ребят, я понял, что это точно было шоу. Подождите, зная то, что у меня вылетает игра, я лучше сохранюсь. Вот. Я уже сегодня второй раз сохранила. Как обычно, в шоу жертвуюсь. Мешек. Я. Что происходит вообще? Если бы не этот этот балбес, все бы получилось. Действительно. Ладно, Тоха, забей. Разыграть тебя хотели, как видишь, неудачно. А если бы неудачно? Ой, если бы удачно, я уже бы удар, если бы не прозвучали Бяшкины слова. Бяш. Кто придумал такие слова? Скажу честно, у вас получилось. Да блин, я опять привыкаю. С облегчением выдохнув, я расслабил грудную клетку. Ну, Ну, видишь, видишь, Ромыч, ничего я не Ромыч, испортил. ничего я не испортил. Зря ты, братан, отказался. Но дело твое. Топай в школу, Топай в если... школу, если так важно. Спасибо. Только не пожалей об этом потом. Увидимся, на. Ага. Что с натянутой улыбкой идете? Рома и Бяша ушли и снова оставили меня одного. Их ребячество серьезно испугало меня. Интересно, в каком деле они меня хотели путать? Нет уж, я им так благодарен за помощь с Семеном. Не по поводу спорта. Обдумав произошедшее, я понял, что уже сильно опаздываю в школу. Надо торопиться. Да. А вот и школа. Пошел я в свой любимый школа. На улице я встретила красивая девочка, дядя Ола. В очередной раз, приходя сюда, я испытывала одни и те же. Увидел я там красивую девочку, не девочка, а мальчик Ола, дядя Ола. Ладно, или собачку.
Войти, пошлите. Чё ж. Слушай, мне кажется, что я сейчас... нет. Зайдя в школу, я снял верхнюю одежду и повесил ее на крючок. Ну ладно, вешай. Точно. Переодевшись и поднявшись наверх, я вдруг отражение окна увидел свой усталый, измученный вид. Как же все-таки сложно сосредоточиться на учебе, когда с одной стороны тебя донимают хулиганы, а с другой дети в масках животных. Уже этот пропал какой-то. А вот нужен мне кабинет. В груди волнение сплелось со страхом плотной паутины, окутав легкие, мешая сделать нормальный живой вздох. А может, пойти домой? Ладно, хорошо, я готов. Давай. Здравствуйте. Можно войти? Где шлялся, Петров? Я? Не дав ли что ли сказать, Лилия Павлова тут же задала резкий вопрос. Извините за опоздание. Я проспал. В следующий раз разговорами не отделаешься. Быстро садись и доставай учебники. Спасибо, мой повелитель. Сев за парту, я вытащил из рюкзака учебник литературы. Сидят эти две красавицы. Глаза то и дело норовили посмотреть на Полину. Смогу ли я подойти к ней после урока? Надеюсь, у меня хватит смелости. Ну, подождите. Начнем урок. Давайте. Петров, раз опоздал, будешь отвечать на вопросы. Блин. Мысли о прекрасном резко обрубила классная руководительница. Ее слова, словно клешни, выхватили меня и поставили перед всем классом. Да, хорошо. Ладно. Я пошел к доске. Я прочитаю тебе эпиграф, а ты назовешь произведение, которому он принадлежит. Давай. Случается нередко нам и труд, и мудрость видеть там, где стоит только догадаться, за дело просто взяться. Ну, подождите. Ну, а видео, к сожалению, подходит к концу, и следующая часть, если вы так захотите, я сниму. Ну, а батарейка разряжается, и всем пока.